«Отойди, или увидишь настоящую опасность». Эти слова произнесла не слабая жертва, а отчаявшаяся герцогиня, сжимавшая кочергу. Добро пожаловать в мрачный Дюссельдорфский замок, где стены пропитаны безумием, ядом и ложью. Эта шокирующая история не просто сказка. Это трагедия Якобы Баденской, юной принцессы-сироты, которую выдали замуж за могущественного герцога Иоганна Вильгельма. Но богатый жених оказался безумцем, который рычал как зверь и ел только белую пищу. Но было ли это настоящее безумие? Или холодный дьявольский заговор? В стенах замка развернулась смертельная игра. Против Якобы выступила ее собственная Золовка, жестокая Сибилла, готовая на все, чтобы захватить власть. Яд, клевета, пытки и даже убийства – ставки были слишком высоки. Погрузитесь в пучину дворцовых интриг, где единственным союзником стал молчаливый капитан стражи, а единственной надеждой – тайный брачный пакт, способный изменить судьбу герцогства. Узнайте правду о том, как отчаянная женщина превратилась в грозного мстителя, и какую страшную цену ей пришлось заплатить за свою свободу. Эта история легла в основу легенды о белой даме, призраке, который до сих пор бродит по замку. «Отойди, или увидишь настоящую опасность!» — выкрикнула герцогиня Якоба. Ее спина прижалась к ледяным камням каминной кладки, а побелевшие пальцы мертвой хваткой сжимали тяжелую кочергу. Воздух в покоях был густым от страха и запаха пролитого вина. Сердце билось о ребра, как пойманная птица, но во взгляде синих глаз горел огонь, который не мог потушить даже ужас. Перед ней, на расстоянии всего нескольких шагов, стояло существо, которое она отчаянно пыталась называть своим мужем. Герцог Иоганн Вильгельм, правитель обширных земель Юлиха, Клеве и Берга, не стоял. Он покачивался на четвереньках, его некогда роскошный бархатный камзол был изорван и испачкан чем-то липким, а светлые волосы, такие же, как у нее, слиплись от пота и слюны. Мутные, почти бесцветные глаза горели нездоровым лихорадочным блеском, а из горла вырывалось низкое, пугающее рычание, больше похожее на ворчание сторожевого пса, чем на человеческую речь. Он сделал еще один шаркающий дюйм вперед, и Якоба вскинула кочергу, острие которой было направлено прямо ему в грудь. Железо было холодным, но ее ладони пылали. Она не позволит этому существу, будь оно хоть трижды помазанником Божьим и ее законным супругом, сломить ее. Не сегодня. Не в этом замке, ставшем ее позолоченной клеткой. Всего 19 лет. Ей было всего 19 лет, когда ее жизнь, казалось, оборвалась, едва начавшись. Якоба фон Баден, принцесса, чье детство было соткано из трагедий. Она родилась в январе 1558 года. Дочь маркграфа Филиберта Баден-Баденского и его супруги Мехтильды Баварской. Но счастье было недолгим. Когда Якобе исполнилось всего 7 лет, ее мать умерла, не пережив 5 родов, оставив после себя тишину и холод в детских комнатах. 4 года спустя, в кровавой сече при Манконтуре, пал и ее отец, доблестно сражаясь против гугенотов. Так, в 11 лет, принцесса стала круглой сиротой, разменной монетой в руках могущественной родни. Заботу о девочке, а точнее о ее будущем политическом весе, взял на себя ее дядя, могущественный герцог Альбрехт V Баварский. Он увез племянницу в Мюнхен, к своему блестящему, но холодному двору. Мюнхен стал ее школой выживания. Среди роскошных гобеленов, изображавших библейские сцены и строгих религиозных порядков, Якоба росла под неусыпным надзором. Рожденная в протестантской семье, она была насильно обращена в католичество. Ее дядя, ревностный приверженец Рима, не терпел инакомыслия. «Помни, дитя», — внушали ей с детства суровые гувернантки, «ты живешь здесь только благодаря милости твоего доброго дяди. Твой долг — послушание». Так, вместе с молитвами на латыни и уроками французского, Якоба усваивала горькую науку вечного долга. Она росла, а вместе с ней росла и ее красота. К 16 годам принцесса расцвела, словно белая роза в монастырском саду, нетронутая миром. В те времена при европейских дворах царила мода на светлые волосы.
Дамы часами отбеливали локоны лимонным соком, посыпали их пудрой или прятали темные пряди под дорогими париками. Якобы не нужно было прибегать к подобным ухищрениям. Природа щедро одарила ее вьющимися белокурыми локонами, которые сияли как нимб. Ее первое появление на придворном балу в Мюнхене стало событием. Грациозная, легкая, она порхала по залу, вызывая восхищенные вздохи кавалеров и завистливый шепот придворных дам. Она затмевала всех, даже в скромных нарядах. Дядюшка был скуп и не баловал сироту шелками и бриллиантами, но восторги и зависть ничего не решали. Судьбу девушки уже определили. Ее красота была лишь средством для заключения союза, способного укрепить влияние Баварии в беспощадной борьбе с протестантами, охватившей Европу. «Мы найдем ей мужа, который послужит интересам церкви», обсуждали ее родственники за закрытыми дверями, не заботясь о том, что ее сердце может желать иного. Вскоре партия была найдена. Герцог Иоганн Вильгельм, наследник обширных земель Юлиха, Клеве и Берга. Союз с ним сулил огромные политические дивиденды. Решение было принято с одобрения Папы Римского, испанского монарха и императора. Дядя Альбрехт вызвал ее к себе в кабинет, пахнущий воском и старой кожей. «Дитя», — начал он своим сухим, безразличным голосом, — «ты должна быть благодарна. Тебя избрали для Великого Союза. Твоим женихом станет Иоганн Вильгельм, это не обсуждается». «Но, дядя...» — губы девушки дрогнули. «Я его совсем не знаю. Я его никогда не видела». «Это не имеет никакого значения», — отрезал он, давая понять, что разговор окончен. Ее жених был загадкой. Младше ее на 4 года, он стал герцогом по воле слепого случая. Изначально предназначенный для духовной карьеры, юноша не отличался ни умом, ни талантами, был болезненно меланхоличен и ко всему равнодушен. Отец презирал его за слабость тела и скудоумие. Но внезапная смерть старшего брата Карла, о которой ходили странные и темные слухи, сделала Иоганна Вильгельма наследником. 14 сентября 1584 года состоялась их помолвка. Они так и не виделись. Их знакомство должно было состояться только на свадьбе. 16 июня следующего года состоялась пышная церемония в Дюссельдорфском дворце. Празднества, рыцарские турниры, фейерверки. Но для Якобы это был пир во время чумы. Ее жених, бледный и угрюмый, с впалыми щеками и мутным взглядом, казался ей лишь тенью человека. Когда они впервые сели рядом за свадебным столом, он неожиданно повернулся к ней и сухо заявил, не глядя ей в глаза: «Я ем только те вещи, которые имеют белый цвет». Якоба, растерявшись от такой странности, переспросила: «Все время? Только белое?» Он лишь ухмыльнулся, не удостоив ее ответом, и отвернулся. В первую брачную ночь он объявил, что устал, пожелал ей спокойной ночи и удалился в свои покои. «Я навещу вас завтра», — бросил он через плечо. Но ни завтра, ни послезавтра, ни через месяц супруг так и не появился. Двери ее спальни оставались закрытыми. Жизнь превратилась в бесконечную череду тоскливых дней в чужом пугающем замке. Она быстро поняла, что странности были не только у мужа. Его свекор, герцог Вильгельм Богатый, неделями не произносил ни слова, глядя в одну точку. «У них в крови мрак», — шептали придворные. Но настоящий ужас был впереди. Вспышки ярости у Иоганна Вильгельма становились все чаще. Придворные, отчаянно нуждавшиеся в наследнике, буквально вталкивали безумного герцога в покое жены и запирали дверь, надеясь, что природа возьмет свое. И вот теперь он был здесь, рычащий, потерявший человеческий облик. «Отойди!» — снова выкрикнула она, и ее голос сорвался. Он прыгнул. Якобы зажмурилась и со всей силы ударила. Раздался не крик, а вой боли и удивления. Кочерга ударила его по плечу. Он отшатнулся, схватившись за ушибленное место, и вдруг, словно прозрев, посмотрел на нее почти осмысленно. Его глаза наполнились слезами. «Белый!» — прошептал он. «Они не белые!» И он рухнул на пол, забившись в рыданиях, как побитый ребенок. Дверь распахнулась. На пороге стояли слуги и его сестра Сибилла,
Холодная, мрачная женщина с глазами-льдинками. Она не посмотрела на рыдающего брата. Весь ее ядовитый взгляд был прикован к Якобе и кочерге в ее руке. «Ты заплатишь за этот позор», — прошипела Сибилла так тихо, что услышала только Якоба. «Ты заплатишь за то, что посмела поднять на него руку, баварская выскочка». Якоба поняла, что ее настоящий враг — не безумец на полу, а эта женщина, в чьих глазах плескалась чистая, незамутненная ненависть. Эта ночь была лишь первой битвой в долгой и страшной войне. Войне, где на кону стояло нечто большее, чем просто жизнь. Как вы думаете, что именно увидел Иоганн Вильгельм в своей жене в тот момент? Страх или угрозу своему положению? Напишите в комментариях, что, по-вашему, скрывает Сибилла. И если вы хотите узнать, какую цену Якобе придется заплатить за свою дерзость и какие тайны хранят мрачные стены этого замка, обязательно подпишитесь на наш канал. Новая часть этой истории уже ждет вас. На следующее утро после ужасной ночи замок погрузился в звенящую, неестественную тишину. Солнце едва пробивалось сквозь узкие стрельчатые окна, покрытые толстым слоем пыли и грязи, и его тусклые лучи лишь подчеркивали мрак, царивший в коридорах. Для Якобы начался новый этап ее заключения. Сибилла, ее заловка, немедленно взяла бразды правления в свои руки. Она действовала быстро и решительно, словно паук, плетущий свою сеть. Первым делом она объявила двору, что агрессивное и неподобающее поведение молодой герцогини спровоцировало у бедного Иоганна Вильгельма очередной приступ его меланхолии. Якобу фактически поместили под домашний арест в ее собственных покоях. К ней приставили двух новых фрейлин, выбранных лично Сибиллой, женщин с жесткими невыразительными лицами и холодными глазами, которые следили за каждым ее шагом, за каждым вздохом. Ее прежние служанки, привезенные из Мюнхена, были отосланы под предлогом экономии средств. Якоба оказалась в полном вакууме, окруженная врагами, которые улыбались ей днем и доносили на нее ночью. Сибилла взяла на себя и лечение брата. Она призвала ко двору нового лекаря, мрачного человека по имени доктор Гельмут, чьи методы больше походили на пытки. Он прописывал герцогу странные микстуры густого черного цвета, пахнущие железом и травами, от которых Иоганн Вильгельм становился лишь более буйным и потерянным. Якоба, наблюдавшая за этим из окна своей башни, во время редких прогулок брата по внутреннему двору видела, как ее муж угасает. Его кожа приобрела восковой оттенок, а приступы рычащей ярости сменялись днями полной апатии, когда он часами сидел, уставившись в стену, и отказывался от еды, кроме белой. Он по-прежнему ел только белую пищу, разваренный рис, белое куриное мясо без приправ и пресный хлеб. Любая другая еда вызывала у него приступы паники. Якоба пыталась протестовать. Однажды она прорвалась через своих стражниц фрейлин и столкнулась с Сибиллой в главной галерее. «Что вы ему даете?» — почти выкрикнула Якоба. Ее голос дрожал от сдерживаемой ярости. «Эти лекарства убивают его. Вы не лечите его. Вы его травите». Сибилла остановилась. Ее лицо, обычно бледное и непроницаемое, на мгновение исказилось гримасой гнева. Она подошла к Якобе вплотную, и ее тихий шепот был страшнее крика. «Как ты смеешь, сиротка? Ты, которую мой дядя Альбрехт подобрал из милости. Ты обвиняешь меня? Меня, которая посвятила жизнь заботе о моем несчастном брате. Он не был таким, когда я приехала», — не отступала Якоба. «Он был странным, но не безумным». Сибилла рассмеялась. Это был сухой, неприятный смех. Он был таким всегда. Наша кровь, она несет в себе тьму. Это то, чего ты никогда не поймешь, чужачка. А теперь вернись в свои покои и молись, чтобы твое истеричное поведение не вынудило меня принять более суровые меры для твоего же блага. Она развернулась и ушла, оставив Якобу дрожать от бессилия и гнева. Но этот разговор не прошел бесследно. Сибилла поняла, что Якоба не просто испуганная девочка, а угроза. Умная, наблюдательная угроза. В тот же вечер в жизни Якобы появилось новое действующее лицо. К ее дверям приставили личную охрану. Несколько стражников, которые должны были защищать герцогиню от нее самой.
Командовал ими капитан Дитер фон Штернберг. Это был высокий, молчаливый мужчина лет 30 с суровым, но честным лицом, покрытым сетью мелких шрамов. В отличие от остальных придворных, он не смотрел на Якобу с презрением или жалостью. Он смотрел на нее, просто смотрел. Профессионально, отстраненно, но в глубине его серых глаз она улавливала что-то еще. Возможно, уважение. Он был первым человеком в этом замке, кто не вызывал у нее отвращения или страха. Он молча кивал, когда она выходила на свою ежедневную часовую прогулку по крепостной стене, и также молча провожал ее обратно в покое. Его присутствие было единственным, что напоминало ей о нормальном мире за пределами этого кошмара. Тем временем политическое давление нарастало. В замок прибыл посланник от ее дяди, герцога Альбрехта. Он привез ледяное письмо. Дядя был в ярости. До Мюнхена дошли слухи. Слухи о том, что брак бездетный, что герцог Юлиха болен, а его жена не способна исполнить свой главный долг – родить наследника. «Мне доносят», – писал Альбрехт своим колючим почерком, – «о твоей гордыне и непокорности. Твоя единственная задача – обеспечить продолжение рода и укрепить наш союз. Вместо этого ты позоришь меня и нашу семью своим поведением. Прекрати эти детские истерики и исполни свой долг. Любой ценой. Любой ценой». Эти слова эхом отдавались в ее голове. Дядя не просто бросил ее волкам. Он требовал, чтобы она сама разорвала себе горло. Она была одна. Абсолютно одна. Однажды ночью она не могла уснуть. Звуки из покоев мужа, которые находились этажом ниже, были особенно громкими. Это были не крики ярости, а стоны боли. Не в силах больше терпеть, она выскользнула в коридор. Стража, выставленная Сибиллой, задремала на посту. Но капитан Дитер стоял у своего поста в конце коридора, неподвижный, как статуя. Он увидел ее. Она замерла, ожидая, что он поднимет тревогу. Но он лишь молча смотрел на нее. Она сделала шаг, потом другой. Он не шелохнулся. Поняв это как молчаливое разрешение, она бросилась вниз по винтовой лестнице к покоям мужа. Дверь была не заперта. Она толкнула ее. Картина, представшая перед ней, заставила ее задохнуться. Иоганн Вильгельм лежал на полу, корчась в судорогах. Рядом с ним стоял доктор Гельмут, который пытался влить ему в горло очередную дозу черной микстуры. «Что это?» – закричала Якоба. «Оставьте его, вы его убиваете!» Доктор вздрогнул, пролив лекарство на пол. Он злобно посмотрел на нее. «Это приказ герцогини Сибиллы. Ему нужно успокоительное. Это яд». Якоба бросилась к нему и выбила склянку из его рук. Та разбилась о каменный пол. В этот момент Иоганн Вильгельм перестал биться. Он открыл глаза. В них на долю секунды промелькнуло не безумие, а отчаянная, нечеловеческая мольба. Он посмотрел на нее, потом на лужицу пролитого лекарства. «Цвет», — прохрипел он, его голос был едва слышен. Она травит меня в цвете, я боюсь цвета». И он снова потерял сознание. Якоба застыла. Вот оно. Разгадка. Он не был безумцем от рождения. Его травили. Медленно, методично, доводя до животного состояния. И он боялся не еды. Он боялся цвета еды, потому что яд, вероятно, подмешивали во все, что не было девственно белым. В этот момент в комнату ворвалась стража, а за ними капитан Дитер. Он увидел Якобу на коленях рядом с герцогом, разбитую склянку и разъяренного доктора. «Что здесь происходит?» Его голос был резок. «Герцогиня напала на меня», — взвизгнул Гельмут. «Она пыталась помешать лечению его светлости». Дитер посмотрел на Якобу. Ее лицо было белым, как полотно, но глаза горели. «Он сказал...» — прошептала она, глядя прямо на Дитера. «Он сказал, что его травят». Дитер нахмурился. Он перевел взгляд на доктора, потом на герцога, потом снова на Якобу. Он молчал долго, целую вечность. Наконец он принял решение. «Доктор Гельмут, возвращайтесь в свою лабораторию. Стража, отнесите герцога в постель. Ваша светлость...» Он повернулся к Якобе, и в его голосе не было ни обвинения, ни сочувствия, только приказ. «Вернитесь в свои покои, немедленно». Он силой вывел ее из комнаты, его рука крепко, но не грубо, сжимала ее локоть. Когда они остались одни в темном коридоре, он на мгновение задержал ее.
«Больше никогда», — произнес он так тихо, что ей пришлось наклониться. «Никогда не делайте этого. Вы не понимаете, с кем имеете дело. Сибилла не остановится ни перед чем». «Вы мне верите?» — прошептала Якоба. Он не ответил. Он просто отпустил ее локоть и указал на дверь ее комнаты. «Идите. И никому не говорите о том, что слышали. Ваша жизнь теперь в еще большей опасности, чем раньше». Он не сказал «я верю», но Якоба поняла. Он поверил. И впервые за долгие месяцы у нее появился не друг, нет, но, возможно, союзник. Откровение в покоях Иоганна Вильгельма стало для Якобы точкой невозврата. Страх, который раньше парализовывал ее, сменился холодной, расчетливой яростью. Она больше не была жертвой, ждущей своей участи. Она стала игроком в смертельной партии, где ставкой была не только ее жизнь, но и жизнь ее несчастного мужа. Сибилла, в свою очередь, тоже поняла, что Якоба стало опасно. Открытое столкновение в галерее и ночной инцидент с доктором Гельмутом показали ей, что баварская принцесса не так проста. И Сибилла нанесла ответный удар, но не мечом, а ядом, который был ей привычнее, ядом клеветы. По двору поползли грязные омерзительные слухи. Их нашептывали фрейлины в темных углах, обсуждали конюхи на псарне, передавали из уст в уста торговки на рыночной площади. Говорили, что молодая герцогиня, отчаявшись из-за немощи мужа, ищет утешения на стороне, что она бесплодна, как проклятая земля, что ее протестантское воспитание, о котором Сибилла не преминула всем напомнить, сделало ее развратной и нечестивой. Сибилла умело использовала даже подарки. Золотая роза, присланная Якобе Папой Римским в знак благосклонности, стала в руках Сибиллы доказательством ее двуличия. «Она римская шпионка», — шептала Сибилла протестантски настроенным советникам, которые и без того недолюбливали католичку-баварку. «Она хочет отдать наши земли папе». А католическим прелатам она говорила обратное. «Она позорит дар святого отца, она принимает в своих покоях мужчин». Ложь была густой и липкой, как паутина, и Якоба чувствовала, как она опутывает ее со всех сторон. Капитан Дитер фон Штернберг продолжал нести свою службу. Он по-прежнему был молчалив и суров, но Якоба научилась читать по его глазам. Она видела, как он сжимал кулаки, когда слышал очередной грязный слух о ней. Он усилил охрану ее покоев, но теперь Якоба понимала, что это не для того, чтобы удержать ее внутри, а чтобы не пустить кого-то снаружи. Он молча пресекал любые попытки фрейлин Сибиллы унизить герцогиню в его присутствии. Его молчаливая поддержка стала ее единственной опорой. Отчаяние толкало Якобу на рискованные шаги. Она знала, что должна найти доказательства. Не только того, что Иоганна травят, но и почему. Должна быть причина более веская, чем простая жажда власти. И эта причина должна была быть связана с наследством. Она начала тайно обыскивать свои собственные вещи, те немногие сундуки, что ей позволили привезти из Мюнхена. Она искала что-то, что могли пропустить ее дядя и его советники. Что-то, что оставила ей мать. Ее мать, Мехтильда Баварская, была тихой и набожной женщиной, но Якоба помнила ее стальной характер. В одном из ларцов для драгоценностей под бархатной обивкой ее пальцы нащупали крошечный рычажок. Открылось потайное дно. Там лежал один единственный лист пергамента, сложенный вчетверо и запечатанный личной печатью ее отца Филиберта. Руки Якобы дрожали, когда она разворачивала документ. Это было письмо, написанное ее отцом незадолго до его последней битвы при Монкантуре. Но это было не просто прощальное письмо, это был брачный договор, точнее, секретное приложение к нему, о котором, очевидно, не знал даже ее дядя Альбрехт. Это был пакт, заключенный между ее отцом Филибертом и отцом Иоганна Вильгельма, герцогом Вильгельмом Богатым. Старый герцог, который сейчас сидел молчаливым истуканом в своем крыле замка, очевидно, знал о мраке в крови своего сына. В документе говорилось, что если Иоганн Вильгельм окажется не способен к правлению или производству здорового потомства по причине душевной или телесной хвори, то земли Юлиха, Клеве и Берга не переходят к его сестре Сибилле. Они переходят под управление жены Иоганна, то есть Якобы.
а после нее к ее детям, даже если они будут от другого брака, заключенного после смерти Иоганна. У Якобы перехватило дыхание. Вот оно. Причина. Сибилла знала об этом документе. Или, по крайней мере, догадывалась о его существовании. Именно поэтому она не просто хотела власти, она хотела уничтожить Якобу. Ей нужно было доказать, что Якоба неверно, развратно, безумно, что угодно, лишь бы аннулировать этот пакт. И ей нужно было, чтобы Иоганн Вильгельм был жив, поэтому она его травила, а не убивала сразу, но недееспособен, и чтобы у него не было детей от Якобы. Она играла в долгую, и Якоба была пешкой, которую нужно было сбросить с доски. Теперь у Якобы было оружие, но это оружие было бесполезно, пока оно заперто в башне. Ей нужен был союзник, чтобы доставить это письмо кому-то за пределами замка, императору, или ее дяде, который, может, и был холоден, но свою выгоду не упустил бы. Она должна была поговорить с Дитером. Это был смертельный риск. Если он предан Сибилле, она погубит и себя, и его. Но ее интуиция кричала, что ему можно верить. В ту ночь она устроила сцену. Она начала кричать, бить посуду, требуя вина. Когда ее фрейлины-тюремщицы вбежали в комнату, она швырнула в них серебряный кубок. «Позовите капитана», — визжала она, играя роль истерички, какой ее хотела видеть Сибилла. «Я буду говорить только с капитаном фон Штернбергом, или я выброшусь из этого окна». План сработал. Через несколько минут на пороге появился Дитер. Его лицо было непроницаемо. «Оставьте нас», — приказал он фрейлинам. «Я сам с ней поговорю». Когда дверь за ними закрылась, Якоба мгновенно изменилась. Истерика исчезла. Она стояла перед ним, бледная, но решительная. «У меня мало времени, они подслушивают», — прошептала она. «Мне нужно встретиться с вами, наедине, там, где нет ушей». Дитер смотрел на нее долгую секунду. «Это невозможно, ваша светлость. Это вопрос жизни и смерти, его и моей. Я нашла то, что она ищет. Доказательство. Мне нужно передать его». Он колебался. Это была измена. Государственная измена, если Сибилла права. «Часовня», — наконец сказал он так же тихо, — «через час после полуночи. В исповедальне. У вас будет 5 минут». Он резко развернулся и, открыв дверь, громко сказал: «Ваше поведение недопустимо, герцогиня. Еще одна такая выходка, и я буду вынужден применить силу». Он ушел, Якоба осталась одна, ее сердце колотилось. Через час, кутаясь в темный плащ, она выскользнула из своих покоев. Стражники у ее дверей, верные Дитеру, смотрели в другую сторону. Она прокралась по гулким коридорам, как привидение. Часовня была холодной и пустой, лишь лунный свет падал на каменные плиты. Она скользнула в темную деревянную исповедальню. Через минуту с другой стороны вошел Дитер. Их разделяла лишь резная решетка. «Говорите!» — его голос был глухим. «Вот!» — она просунула сложенный пергамент через отверстие. «Это секретный пакт. Он доказывает, что Сибилла незаконно удерживает власть и травит своего брата, чтобы завладеть наследством, которое по праву принадлежит мне или моему будущему». Дитер зажег крошечный фитиль и при тусклом свете быстро пробежал глазами по строкам. Он выдохнул. «Святые небеса! Это меняет все. Вы должны доставить это императору», — умоляла Якоба. Ее пальцы вцепились в решетку. «Дитер, вы единственный, кому я могу доверять». «Это означает войну», — сказал он. «Сибилла не отдаст власть. Но это правда, это закон». Он поднял глаза, и в темноте она увидела его взгляд, полный не только долга, но и восхищения ее смелостью. «Я сделаю это. Я найду способ». В порыве благодарности и отчаяния Якоба прижалась лбом к решетке, ее пальцы накрыли его руку, державшую пергамент. Это было невинное прикосновение, жест отчаяния, мольба о помощи. «Спасибо», — прошептала она, и слеза скатилась по ее щеке. «Храни вас Бог, Дитер». Он накрыл ее пальцы своей ладонью, всего на мгновение. Это был их украденный запретный момент единения. Но они не были одни. Одна из фрейлин Якобы, самая угодливая по имени Эльза, заподозрила неладное. Она проследила за герцогиней. Она стояла в тени за колонной и видела все. Тайную встречу,
передачу документа, прикосновение рук. Она не слышала слов, но увиденного было достаточно. Как только Дитер и Якоба разошлись, Эльза бросилась в покои Сибиллы. Через 15 минут, когда Якоба уже почти добралась до своей комнаты, коридор озарился факелами. Впереди стояла Сибилла. Ее лицо было искажено триумфом и яростью. «Изменница!» — взревела она. «Прелюбодейка! Я видела все. Ты встречалась со своим любовником в Доме Божьем». Рядом с ней стоял Дитер, уже обезоруженный. Его держали 4 стражников. «Взять ее, но», — приказала Сибилла, — «в башню. Обоих она заплатит за свою измену и телом, и душой». Якоба поняла, что ловушка захлопнулась. Письмо. Было ли оно еще у Дитера? Или Сибилла уже завладела им? Ее величайшее оружие стало причиной ее падения. Башня была именно такой, какой Якоба ее себе представляла. Холодная круглая комната с одним узким окном-бойницей, откуда падал лишь тонкий луч серого света. Запах сырости, плесени и отчаяния въелся в сами камни. Ее швырнули на охапку грязной соломы, и тяжелая дубовая дверь за ней с грохотом захлопнулась. Засов лязгнул, отрезая ее от мира. Она осталась одна в оглушающей тишине, прерываемой лишь писком крыс и завыванием ветра. Первые несколько дней были пыткой неизвестностью. Что стало с Дитером? Успел ли он спрятать письмо, или оно теперь в руках Сибиллы? Эта мысль жгла ее сильнее голода. Ей приносили только черствый хлеб и кувшин затхлой воды. Как иронично, теперь и ее диета была почти полностью белой. Она потеряла счет времени. Дни слились в одну серую бесконечную массу, но Якоба не плакала. Страх сменился ледяной решимостью. Она не даст Сибилле удовольствия увидеть ее сломленной. Наконец дверь открылась. На пороге стояла Сибилла. Она была одна. В руках у нее был фонарь, который отбрасывал зловещие тени на ее бледное лицо. Она выглядела триумфально. «Ну что, баварская роза?» – прошипела она, медленно входя в камеру. «Как тебе твой новый дворец? Покои под стать королеве шлюх». Якоба медленно поднялась на ноги, опираясь о стену. «Где Дитер?» Ее голос был хриплым, но твердым. Сибилла рассмеялась. «Твой любовник? О, он вместе похуже этого. В подземелье. Мои люди как раз сейчас выясняют у него, кому еще он успел разболтать о твоей измене. Палач говорит, он крепкий орешек, но они сломают его. Они всегда ломаются». Якобу пронзил ледяной ужас. «Пытки. Он ни в чем не виноват!» — выкрикнула она. «Это я его попросила!» «О, я знаю». Сибилла подошла вплотную. Ее глаза впились в Якобу. «Ты думала, ты такая умная. Думала, эта сиротка, эта нищенка, которую мой дядя приютил из жалости, сможет украсть мое наследие». Значит, она знала о письме. «Где оно?» — требовательно спросила Сибилла. «У меня его нет», — спокойно ответила Якоба. «Ложь. Моя шпионка видела, как ты передавала ему бумагу». Сибилла схватила Якобу за подбородок, ее пальцы впились в кожу. «Отдай мне пакт, и я, возможно, проявлю милосердие. Твой любовник умрет быстро, а ты просто сгниешь здесь в тишине. Но если ты будешь упорствовать, я прикажу принести его сюда. И он будет умирать на твоих глазах. Медленно». Это была ее дилемма. Жизнь Дитера против единственного шанса на справедливость. Якоба смотрела в глаза своей мучительницы. Она не могла пожертвовать им, но и отдать письмо она лихорадочно думала. «Я спрятала его», — солгала она, — «в часовне, за алтарем». Сибилла вглядывалась в ее лицо, пытаясь понять, правда ли это. «Хорошая девочка», — наконец кивнула она, — «я пришлю за тобой, когда мы его найдем, а до тех пор посиди и подумай о своих грехах». Она вышла, и засов снова лязгнул. Якоба опустилась на солому, ее сердце бешено колотилось. Она выиграла время. Немного, но все же. Прошло еще 2 дня. Она знала, что люди Сибиллы перевернули всю часовню. На 3-й день дверь снова открылась, но на пороге стояла не Сибилла. На пороге стоял Иоганн Вильгельм. Он был бледнее обычного, его руки дрожали, но он стоял на ногах. Взгляд его был мутным, но не безумным. Скорее потерянным. За ним стояли 2 стражников. «Оставьте нас», — сказал он им глухим голосом. Стражники переглянулись, но подчинились. Дверь закрылась, но на этот раз засов не задвинули.
Иоганн медленно вошел в камеру. «Сибилла», — начал он, его голос был скрипучим от долгого молчания. «Она прислала меня. Она сказала, что ты больна, и что ты должна исполнить свой долг». Он сделал шаг к ней. Якоба отшатнулась, инстинктивно ища глазами кочергу, но здесь не было камина, только голые камни. «Не подходи, Иоганн», — сказала она твердо. Он остановился. Он смотрел на нее, и в его глазах боролись мрак и просветление. Она сказала: «Я должен дать нам наследника. Или просто...» Он не договорил. Он схватился за голову, его лицо исказилось от боли. Она сказала: «Ты принесла зло, ты...» «Она лжет, Иоганн», — тихо, но отчетливо сказала Якоба. «Она лгала нам обоим. Все это время». «Лжет?» Он посмотрел на нее, как ребенок. «Она травит тебя», — сказала Якоба, идя ва-банк. «Помнишь, ты сам мне сказал? Она травит меня в цвете. Она дает тебе микстуры доктора Гельмута, и они сводят тебя с ума. Она делает это, чтобы завладеть всем, чтобы править вместо тебя». Иоганн Вильгельм смотрел на нее, и в его памяти что-то шевельнулось. Лекарство, черная горькая жижа, боль, страх. «Белый», — прошептал он, — «я ем только белое, потому что в цвете...» Внезапно его глаза расширились от ужаса. Но это был не безумный ужас, это был ужас узнавания. Он смотрел не на Якобу, а сквозь нее на что-то в своем прошлом. «Карл», — прошептал он, — «мой брат, Карл». «Что Карл?» Якоба затаила дыхание. Он тоже болел перед смертью. У него был пир. Столько цвета, вино, я красная, как кровь, и мясо. Он затрясся. «Я был там. Я был мальчиком. Сибилла», она принесла ему кубок. «Особое вино, брат», — сказала она, — «для твоего здоровья». Он выпил. А ночью он кричал так, как я кричу сейчас. Он рухнул на колени, его тело сотрясали рыдания. «Она убила его», — прошептал он, глядя на свои дрожащие руки. «Она убила Карла, чтобы я стал герцогом, а теперь она убивает меня». Произошло невероятное. Безумец прозрел. Яд, который Сибилла перестала ему давать, вероятно, решив, что он ей больше не нужен, раз Якоба в башне, начал выходить из его системы, и в его разрушенном разуме наступило страшное, мучительное прозрение. Он был не просто жертвой, он был свидетелем, единственным свидетелем убийства первого наследника. Якоба опустилась на колени перед ним. «Иоганн», она взяла его за руки, они были ледяными. «Ты должен мне помочь, мы должны выбраться. Я знаю, как ее остановить. У меня есть доказательства. Твой отец, он оставил пакт. Он знал, что ты болен, он защитил меня». «Пакт?» Он непонимающе посмотрел на нее. «Письмо. Оно не в часовне. Оно у Дитера. А Дитера пытают». Иоганн поднял на нее глаза. В них больше не было безумия, только бесконечная, всепоглощающая ненависть к сестре. «Дитер», — сказал он, — «я знаю, где он. Подземелье, под Северной башней». Он встал на ноги, шатаясь. Я им сказал, я сделаю, что она просила. Стража ждет, они отведут меня и тебя». Он схватил ее за руку. «Иди со мной, делай вид, что ты покорилась». Якоба поняла. Это был их единственный шанс. Сибилла в своем высокомерии совершила фатальную ошибку. Она послала безумца доделать ее грязную работу, но безумец прозрел. И теперь он жаждал мести. Сердце Якобы бешено колотилось, когда Иоганн Вильгельм, тяжело опираясь на нее, вывел ее из камеры. Стражники у двери, увидев бледную, покорную герцогиню и ее мужа, который, казалось, был в одном из своих спокойных состояний, расслабились. «Ее светлость согласилась исполнить свой долг», — прохрипел Иоганн, и в его голосе прозвучали нотки прежнего безумного приказа. «Я отведу ее в свои покои, Сибилла будет довольна». Стражники переглянулись. Это было именно то, чего от них ждали. Один из них кивнул. «Как прикажете, ваша светлость?» Они пошли впереди, чтобы освещать путь факелами, и позади, чтобы охранять. Ловушка превратилась в эскорт. Якоба едва дышала. Она чувствовала, как дрожит тело мужа. Он был слаб, его прозрение было хрупким,
но ненависть к сестре придавала ему сил. «Не в мои покои», — вдруг сказал Иоганн, когда они дошли до главной лестницы. «Сначала в часовню. Мы должны помолиться о прощении, о наследнике». Это была гениальная импровизация. Стражники снова заколебались. «Но ваша светлость, приказ был...» «Я герцог!» — взревел Иоганн. И в его голосе проснулся тот самый рык, которого все так боялись. «Или вы исполните мой приказ, или я велю Сибилле высечь вас на площади, в часовню». Испугавшись его внезапной ярости, стражники подчинились. Они двинулись по темному коридору к часовне. «Дитер», — прошептала Якоба мужу, пока стража была в нескольких шагах впереди, — «ты сказал, он в северной башне. Как нам...» «Часовня», — прохрипел он в ответ, — «есть проход. За алтарем. Старый путь для монаха, он ведет вниз, в крипту, а оттуда — в подземелье». Якоба похолодела. Ее ложь о том, что она спрятала письмо за алтарем, оказалась пророческой. Сибилла, должно быть, все там перерыла, но она искала тайник в стене, а не проход. Когда они вошли в холодную разгромленную часовню, люди Сибиллы действительно все здесь перевернули, и Иоганн приказал стражникам: «Ждите у входа. Я должен исповедаться своей жене. Только Бог и она должны слышать мои грехи». Стражники, озадаченные таким странным проявлением благочестия, остались у массивных дверей. Как только они скрылись из виду, Иоганн бросился к алтарю. «Здесь», — он нащупал резной орнамент на боковой панели, — «помоги мне». Они вместе нажали. С сухим скрежетом камня, а камень, тяжелая мраморная плита за алтарем, слегка сдвинулась, открывая узкую черную щель, из которой пахнуло вековой пылью и тленом. «Быстрее!» — прошептал Иоганн. Они протиснулись в темноту. Иоганн нащупал в стене рычаг, и плита с глухим стуком встала на место, отрезав их от часовни. Они были в полной темноте. «Держись за меня!» — скомандовал Иоганн. Они начали спуск по скользким, крутым ступеням. Спуск казался вечностью. Воздуха не хватало. Наконец, их ноги коснулись земляного пола. Это была крипта, старое захоронение герцогов. Но Иоганн не остановился. Он повел ее дальше, в узкий туннель. Вскоре они услышали капающую воду и... тихий стон. Сердце якобы сжалось. Они вышли в низкий сводчатый коридор подземелья, тускло освещенный одним факелом. В последней камере, прикованной к стене, висел человек. «Дитер!» — выдохнула Якоба. Он был едва жив. Его тело было покрыто кровью, рубаха превратилась в лохмотья. Он поднял голову на ее голос. «Ваша светлость!» — прохрипел он. «Вы живы?» «Письмо?» — Иоганн тряс его за плечо. «Пакт! Где он?» Дитер слабо улыбнулся. Она его не получила. Он у меня. Он кивнул на свой сапог. Они искали везде. Кроме... Якоба опустилась на колени и дрожащими пальцами разрезала шнуровку его сапога. Под подкладкой, пропитанной потом и кровью, лежал тот самый пергамент. Ее свобода, ее месть. «Мы должны уходить», — сказала Якоба, пряча письмо на груди. «Иоганн, где ключи?» «Палач», — пробормотал Иоганн. «У него...» В этот момент в конце коридора послышались голоса. «Они в часовне. Их там нет. Тревога. Они нашли нас». Якоба в отчаянии посмотрела на Дитера. Он был слишком слаб, чтобы идти, и все еще в цепях. «Идите», — прохрипел Дитер. «Спасайтесь, покажите им письмо. Отомстите за меня». «Я не оставлю тебя», — закричала Якоба. «У нас нет выбора». Иоганн схватил ее за руку. «Есть выбор», — раздался вдруг твердый голос из темноты туннеля. Из-за поворота вышел стражник. Один из тех, кто охранял ее в башне. Тот самый, что принес ей хлеб утром. В руке у него был меч и связка ключей. «Капитан фон Штернберг спас моего сына в битве при...» — сказал он глухо. «Я не дам ему умереть здесь, как собаке. Я слышал, как вы вошли в часовню, я знал этот проход». Он быстро отпер цепи Дитера. «Он не может идти». «Я понесу его», — сказал стражник. Они двинулись обратно, но когда они почти добрались до крипты, путь им преградили. В проходе стояла Сибилла. Ее лицо было белым от ярости. За ней
6 ее личных гвардейцев. «Куда вы собрались, мои дорогие?» – прошипела она. «Мой маленький заговор. Безумец, шлюха и предатель. Какая трогательная компания!» «Все кончено, Сибиллас», — сказала Якоба, выходя вперед. Ее рука сжимала пакт на груди. «Я знаю все. Я знаю, что ты сделала с Карлом». Лицо Сибиллы не дрогнуло. Пустые слова безумной прелюбодейки. «Убийца!» — вдруг закричал Иоганн Вильгельм, шатаясь. Он выхватил меч из ножен стражника-спасителя. «Ты убила нашего брата! Ты травила меня!» Гвардейцы Сибиллы обнажили мечи. Стражник, поддерживающий Дитера, приготовился к бою. Напряжение в узком туннеле стало почти невыносимым. «Это ложь!» — взвизгнула Сибилла. «Ложь безумцев! Взять их, живыми или мертвыми! А письмо? Я заберу его с твоего трупа, баварская дрянь!» Она отдала приказ. Гвардейцы шагнули вперед. В этот самый момент сверху из прохода в часовню раздался грохот и крики. Двери часовни над ними с треском распахнулись. Вниз в крипту хлынул свет факелов и топот десятков сапог. Сибилла замерла. Она думала, это ее подкрепление. Но в проходе появился не ее капитан. В проходе стоял дядя Якобы, герцог Альбрехт V Баварский, в полном боевом облачении, а за ним его солдаты. «Я получил ваше сообщение, капитан», — пророкотал Альбрехт, глядя на Дитера. «Кажется, мы как раз вовремя». Дитер улыбнулся. Оказалось, перед тем, как его схватили, он успел. Он успел отправить гонца, самого верного, того самого стражника, который теперь держал его на руках. Сибилла была в ловушке. Между солдатами Альбрехта сверху и разъяренной Якобой снизу. Финал этой истории близок, но он будет пропитан кровью и слезами. Предательство будет наказано, но какой ценой? Как вы думаете, что сделает Якоба, получив, наконец, власть? Пощадит ли она свою мучительницу? Поделитесь своими мыслями в комментариях. И если ваше сердце бьется так же сильно, как и наше, в ожидании финала, подпишитесь на канал. Развязка этой драмы превзойдет все ваши ожидания. Воздух в крипте сгустился. Пыль, поднятая десятками сапог, кружилась в свете факелов, превращая сцену в подобие адского театра теней. Сибилла, пойманная в ловушку, на мгновение застыла. Ее гвардейцы, видя закованных в латы солдат Альбрехта, опустили мечи. Игра была окончена. Герцог Альбрехт, суровый и властный, спустился по ступеням. Его взгляд был ледяным. Он посмотрел на измученную, но не сломленную племянницу, на едва живого Дитера, на трясущегося Иоганна Вильгельма и, наконец, остановился на Сибилле. «Сестра моего зятя!» — пророкотал он, и его голос эхом разнесся под низкими сводами. «Мне доложили о весьма тревожных делах, об измене и убийстве». Сибилла рассмеялась. Это был высокий, надтреснутый смех на грани истерики. «Измене? Убийстве?» — говорит человек, который продал свою племянницу безумцу за земли. Она шагнула вперед, ее глаза горели фанатичным огнем. «Этот замок мой, по праву крови. А эти...» — она ткнула пальцем в Якобу и Иоганна. «Они никто, безумец и его шлюха. У меня есть доказательства обратного». Голос Якобы прозвучал чисто и твердо. Она шагнула вперед мимо своего дрожащего мужа и развернула окровавленный пергамент. «Пакт, заключенный между моим отцом, Филибертом, и вашим Вильгельмом. Он гласит, что в случае недееспособности Иоганна Вильгельма регентом становлюсь я, а вы, Сибилла, не имеете на эти земли никаких прав». Альбрехт взял у нее письмо. Его глаза быстро пробежали по строкам. Он кивнул. «Закон есть закон, а правда...» «Правда?» — взвизгнула Сибилла. «Вы хотите правды?» В ее глазах блеснуло настоящее безумие. Безумие не от яда, а от чистой, незамутненной амбиции, рухнувшей в один миг. «Я построила этот дом. Я держала его, пока мой отец впал в детство. А брат...» Она с отвращением посмотрела на Иоганна, пока он ползал на четвереньках и выл на луну. «Я, и никакая баварская сиротка не отнимет это у меня». С нечеловеческой быстротой она выхватила кинжал, спрятанный в складках ее платья. Но ее целью была не Якоба. Она бросилась на Иоганна Вильгельма. «Ты всегда был моей ошибкой!» — закричала она. «Карл должен был править, но ты
Ты все испортил». Все произошло в одно мгновение. Дитер, раненый, не мог ее остановить. Альбрехт был слишком далеко. Якоба закричала. Но Иоганн Вильгельм, тот, кого все считали тенью, безумцем, обузой, сделал свой последний, единственный осмысленный выбор в жизни. Он, шатаясь, шагнул вперед и принял удар на себя. Он не пытался защититься. Он просто встал на пути кинжала. Лезвие глубоко вошло ему в грудь. Сибилла застыла, ее рука все еще сжимала рукоять. Иоганн посмотрел на нее с удивлением, а потом с жалостью. Он медленно опустил взгляд на кинжал, потом на сестру. Ты всегда боялась цвета», — прохрипел он. Он пошатнулся и начал падать. Якоба подхватила его, опустившись вместе с ним на каменный пол. Он умирал. Он посмотрел на нее, и в его глазах впервые за все время была абсолютная ясность. «Прости», — прошептал он, его рука коснулась ее щеки. «Прости меня, Якоба». И он затих. Якоба закрыла ему глаза. Она не плакала. Внутри нее все выгорело. Остался только холодный белый пепел. Она медленно подняла голову и посмотрела на Сибиллу. Та стояла, как статуя, глядя на свои руки, покрытые кровью брата. Она убила последнего из своего рода. «Взять ее», — глухо приказал Альбрехт. Когда солдаты шагнули к ней, Сибилла очнулась. Она дико огляделась, поняв, что все кончено. Она бросилась бежать. Но не к выходу, где стояли солдаты Альбрехта, а обратно вглубь замка, по туннелям, которые знала только она. «Она не уйдет!» — крикнул Дитер. Но Якоба встала. Она увидела, куда побежала Сибилла. Она бежала не из замка, она бежала вверх. Был еще один ход, который вел в главные покои. Якоба бросилась за ней. Она бежала по темным проходам, ведомая яростью и какой-то жуткой интуицией. Она выскочила в коридоре как раз в тот момент, когда Сибилла ворвалась в спальню Якобы. Ту самую комнату, где все началось. Сибилла, задыхаясь, вбежала в комнату и бросилась к камину. Возможно, она хотела схватить что-то, что можно использовать как оружие, или там был еще один тайный ход. Она не знала, что Якоба следует за ней по пятам. Когда Якоба ворвалась в комнату, Сибилла как раз обернулась, ее лицо было искажено ужасом. Она увидела Якобу, и ее глаза метнулись к камину. Там, на своем месте, лежала кочерга. Та самая кочерга. Сибилла бросилась к ней. Но Якоба была быстрее. Она схватила тяжелый железный прут. И теперь они поменялись местами. Теперь Якоба была охотником, а Сибилла — загнанным зверем. «Отойди!» — выкрикнула Якоба, и ее голос был полон ледяной мощи. Это была не просьба. Это был приговор. Или ты увидишь настоящую опасность. Сибилла, видя в ее глазах собственную смерть, прижалась спиной к стене. Ты не посмеешь», — пролепетала она. Ты не убийца. Ты сделала меня тем, кто я есть», — ответила Якоба, медленно наступая. «Ты отняла у меня все. Мою юность, мою свободу, моего ее мужа». Она замахнулась. Раздался крик. Когда солдаты Альбрехта и Дитер, которого нес стражник, ворвались в комнату, они увидели герцогиню Якобу. Она стояла посреди комнаты, тяжело дыша, кочерга была в ее руке. У ее ног в неестественной позе лежала Сибилла. Она была жива, но ее плечо и рука были раздроблены. Она выла от боли и ужаса. Якоба не убила ее. Она ее сломала. Так же, как Сибилла пыталась сломать ее. Судьба Сибиллы была страшнее смерти. По приказу герцога Альбрехта и с полного согласия новой герцогини-регента Якобы ее заперли. В той самой башне, где она держала Якобу. Но для Сибиллы это была не просто тюрьма. Ее разум, не выдержав краха ее амбиций и ужаса содеянного, помутился. Она впала в то самое безумие, в которое так долго вгоняла своего брата. Якоба правила землями Юлиха, Клеве и Берга еще много лет. Она правила мудро и справедливо, восстановив то, что было разрушено. Герцог Альбрехт, видя ее стальной характер, больше никогда не пытался ею командовать. Капитан Дитер фон Штернберг остался на ее службе, став ее самым верным и преданным рыцарем. Их любовь, рожденная в страхе и отчаянии, так и осталась молчаливой и преданной.
Они оба знали, что их счастье невозможно. Оно было бы построено на слишком большом количестве крови. Они служили долгу. Замок Дюссельдорф обрел покой. Но слуги еще долго шептались. Они говорили, что по ночам в замке слышен женский плач, что по коридорам и залам бродит призрачный образ женщины, закутанный в белое. Но это была не Якоба. Люди верили, что это неупокоенный дух Сибиллы, которая умерла в башне много лет спустя, безумная и одинокая, навсегда проклятая и запертая в стенах своей собственной злобы. История о белой даме стала легендой. Но это была не легенда о невинной жертве, это была легенда о злодейке, навеки пойманной в ловушку своего собственного мрака, а Якоба вошла в историю как железная герцогиня, женщина, которая взяла в руки кочергу, чтобы защитить свою жизнь, и в итоге взяла в руки судьбу целого герцогства.